Почему не державную мову, патриоты? Приезжаем мы с малой в Польшу, мы приехали ночью, у нас не было местных денег, короче, утром мы начали бегать, менять доллары на местные тубрики, и забегаем в ближайшее кафе, мы очень, это, самое, голодные. на кассе афроамериканка с добрыми глазами, спрашивает, говорю ли я по-английски и по-польски, я говорю, нет. Она говорит, откуда вы? Я говорю, с Украины. Она, сейчас, сейчас, у меня, мол, на кухне работает девочка с Украины, сейчас все будет трансвейтером. Окей, приходит эта девочка, я говорю, добрый день, пане, моей дитине три роки, она дуже хочет їсти, что пож... будь ласка. и тут она выдает. А что хочу, Василя? На время, в мисс, что хочу, я знаю, человека. А... я такой, что? А так я тебе веб а вот что другое, так вот и не он уж. Я понимаю, что мы друг друга не понимаем. Более того, стоит эта афроамериканка, смотрит на нее, смотрит на меня и понимает, что мы как не с одной стороны и вот люби друзья прежде чем а, упрекать что почему не державная мову да вы сами научитесь разговаривать державной мовой. ваш украинский это смесь украинского польского венгерского вообще непонятно чего